Audi A6 99-го года выпуска. Мотор 2.4. Не заводится. Ну, стартер крутит, схватывает и сразу глохнет. Схватывает, глохнет. Так, подключил Васю. Вася видит, Вася не подключается к моторнику. К моторнику он не подключается. Он подключается только АБС видит, приборку видит, климат видит. Ну, по-моему, не видит только иммобилайзер не видит, и моторник не видит, и салонный блок не видит. Напрямую подключился к Калине. Тут вот Калине. Через Калиню вот моторник читается. Моторник читается, и висит ошибка, точно, такая ошибка, мотор заблокирован, типа, то есть. Дальше тут стояла сигналка, сигналку мы решили с хозяином демонтировать, полностью выкинуть. Сейчас я вот все эти сопли убираю, восстановлю заводскую проводку, щиток приборов снял. Получается, там Калиня оттуда идет сначала с моторника, идет в приборку, потом на разъем OBD. Вот тут Калиня, она целая проводка до сюда, до приборки. И с приборки тоже до OBD тоже нормальная проводка. По отдельности все блоки подключаются. То есть, если врезаться в эту, напрямую читается, а через OBD не читается. Вот. Есть подозрение на приборку. Но сперва все-таки решил демонтировать все это. Ну, все вот это сигнализация. Здесь стоял вот такой ключик. Ну, видимо, для автозапуска. Вот реле. Вот еще кольцо на замке было. Такая хрень. Вот. Все это сейчас убираю, восстановлю. По новой попробую, если уже тут все отлично, все работает, тогда точно приборку меняем. Тут в интернет форумах почитал, тоже типа говорят снимать разъем с блоков разных. То есть этот метод тоже пробовал, снимал с АБС разъем, не помогал. То есть, ну, по очереди там, ну, проверял. Все равно не читает, то есть к моторнику не подключается компьютер. Вот. Ну все, тогда эту проводку сейчас восстановлю, попробую. Если опять то же самая фигня, тогда меняю приборку. Демонтировал сигнализацию, выкинул все, соединил провода в штатные места, как положено. Здесь там все вот собрал аккуратно. Так. Включаем зажигание, смотрим лампочки мобилайзера. Погас, все потухло. Все схватывает, глохнет. Еще попытка. Все глохнет. Все ведет к переборке. Мне кажется, тут все-таки есть проблема. Сниму, посмотрю внутри. Ну, мне кажется, все-таки придется его поменять. Сейчас еще пару проверок есть, сделаю пару моментов, и все, тогда уже точно ясно будет, меняем или нет.
Вот на схеме получается это у нас блок управления двигателем. Вот. И с него вот такой зеленый черный провод идет на электронный блок иммобилайзера, а с него только идет вот сюда диагностический разъем. То есть вот эта линия, по сути, вот эта линия, она целая, ну, с проводами проблем нету. Вот я, получается, вот обхожу вот этот блок, что иммобилайзер, я подключаю здесь, вот здесь, ну, получается, связь есть, а вот здесь уже связи нету. При этом проводка целая. Иммобилайзер, тут получается он встроен в щиток прибора, тут он отдельно показывает на схеме, но на самом деле вот щиток прибора, он встроен в этот щиток приборе находится. В общем так. Так, заходим в диагностику, выбираем комбинацию приборов. Приборка читается. Регистратор событий. Так, ошибок видим нет. Выходим, измеряем величины. Так, нам здесь нужно 0,22 группа, если не ошибаюсь. Ага. Так, мы видим запуск двигателя единичка. Разрешен единичка, значит это добро. Есть добро на запуск. Двигатель отвечает 0, значит не отвечать. 0 это нет, а единичка это да. Двигатель не отвечает. Состояние ключей 1. То есть ключ распознан. Значит, получается, что у нас на приборке ключ не мигает. Здесь получается ошибок нет в приборке. Запуск разрешен, ключ распознан, только не отвечает блок двигателя. Напомню, блок двигателя я отдельно подключал, он диагностируется. И в нем есть ошибка, то, что двигатель заблокирован. Сейчас отсюда выйду. Так. Закрываем, заходим, электроника двигателя. Все, связи нет, соединение не установлено. Ладно, выходим отсюда. Так, сейчас я напрямую подключусь там. Еще раз проверим, какие ошибки есть. Есть, подключился к этому напрямую по линии на разъеме БУ. Вот ответная часть тут. Вот он свободно торчит провод. А вот это у нас 19-я нога, зеленый черный провод, это к линии. Подал питание на прибор. Так, зажигание. Включаем. Лампочка иммобилайзера потухла. Идем диагностировать. Так, электроника двигателя. Есть. Читается 2.4 мотор. Все, блок прочитан. Регистратор событий. Так, электропитание клемма 30. И блокируем блок управления. Вот это ошибка. Мне кажется, все-таки из-за того, что связи между приборкой и блоком, моторником нету, из-за этого и блок не запускается.
но мотор не запускается. Вот. Ладно, будем разбираться дальше. Вот сейчас зашел в блок ABS, читаем ошибки. ABS тоже жалуется на то, что связи нету с приборкой. Получается, что и связи нету, прибор не связывается не с моторником, не с ABS. Причем проводка вот эта коления целая. Теперь вот открываю схему. Ага. Это у нас вот блок ABS. Вот. А вот это у нас комбинация приборов. А это наша коления. Вот, идет к диагностическому разъему. Он читается, потому что он напрямую подключен к ABS, подключен и к этому, к разъему. Поэтому читается. А моторник у нас напрямую не подключен, он через приборку идет. Раз у нас ABS выходит на связь, но нет связи с прибором панели и нет связи между блоком двигателя и прибором панели, все-таки я убеждаюсь, что проблема именно в приборке. В приборке есть проблема. Буду его менять. В общем, приборку поставил. Так. Есть. Зажигание включено. Смотрим, ключик мигает. Тут надо еще привязать ключик. Естественно, приборка другая. Но пока что меня интересует, появился ли связь с блоками, с теми блоками, которые не видел сканер со старой приборкой. Так, зажигание включено. Кстати, вот это индикатор горит. Раньше он, на том приборке не горело. Ну, будем разобраться. Так. Так, выбираем блок управления двигателя. О, все, смотрим, есть двигатель, он увидел 2,4 литра. Вот тут я разорванную коленю подсоединил, то есть вот. Вот, заходим, регистратор. Ну, та же ошибка висит, сейчас надо будет с ключиком разобраться, прописать его, потом по новой зайти. Сейчас. Так, главное, у нас связь появился с блоком управления двигателем. Так, выходим отсюда. Заходим. Подушки он видел. Так, комбинация приборов. Комбинация приборов. Вот, заходим. Вот этот номер верхний тот же, что на приборке той. Регистратор событий. Так, отсюда выходим. Изменяем величиной. 0,22 группа. Прочитали. Вот теперь мы видим состояние ключа 1, то есть да,
двигатель отвечает 1, да, единичка. Мы помним, тогда здесь нулик стояло. Запуск двигателя разрешен 0. Запуск не разрешен. Нужно будет прописать ключик. Все. А тогда у нас была единичка, 0, единичка. А сейчас у нас единичка, единичка, 0. Ладно, сейчас с ключиком разберусь, потом подключусь. В общем, приборку я привязал, ключи привязал. Все, ну, машина уже запускается. Сейчас объясню, каким образом. С помощью вот такой программы Vagie Promer. Вот. Вытянул пин-код из этой приборки через OBD разъем. Для этого мне понадобилось вот такой шнурочек, K-Line адаптер, ну, VAC KKL, как он называется-то. Вот. И вот этой программы я вытянул пин-код, и с помощью пин-кода привязал приборку к машине, к моторнику, и ключи также привязал к приборке. Теперь уже машина уже запускается. Так, зажигание включаем. Помним, здесь горело желтый индикатор износа колодок. В кодировках я его отключил тоже. И здесь надпись горела, там, ну, сервисный интервал тоже сбрасывал, не стал снимать. Там в интернете полно информации, можете искать по нему. То есть с помощью вот этих кнопок, крутилок сбрасывается сервисный интервал. Но все, других ошибок пока ничего не горит. Вот. Все, вот, мотор запустился. Ну, работает он не очень, честно говоря. Я не знаю, приехал ко мне, ну, не своим ходом, притянули. Поэтому, ну, воняет вообще бензином. Видимо, сколько крутили, стартером залило там, ну, надо будет снимать свечки, посмотреть, поменять, может быть. Но это совсем другая история. Задача стояла, почему найти причину машины, почему не запускается. Вот, мы нашли причину, поменяли приборку, привязали к машине. Теперь машина уже заводится. Вот. Тут покажу с помощью пин-кода, как привязать к машине блок, ну, панель приборов. Заходим в комбинации. Так, сейчас нужно держать. Заходим. Сначала вот заходим, код доступа. Вот в это окне нужно будет пин-код вводить от приборки. Предварительно его другим, ну, способом, с помощью вот этой программы нужно будет вытягивать с приборки, потом вводить его сюда, потом нажать на выполнить, и после этого выходить отсюда, заходить в адаптации, и тут уже вот здесь, по-моему, 21, сейчас я этот 21 окне. Так, вот сейчас 21. Ну, сейчас читать не будет, надо будет пин-код вводить. Но вот видите, ошибки его дают. Нужно будет пин-код вводить. В общем, тут 21 набирается, тут уже появляются значения, тут количество ключей. Вот в этой окошке. После этого надо будет нажать сохранить, выходить отсюда. И после этого гаснет лампочка мобилайзера, и машина запускается. Вот. Как-то так. С этой машины
разобрались. Осталось все тут собирать. Вот тут все тут разобрано, собирать. Восстановить тут колинию. Тоже поставить на место и собрать. Да, кстати, ребят, не показывал. В моторнике уже ошибок нету. Так, вот заходим. Связь сразу появляется. Регистратор событий. Все, неисправности нет. Все чисто. Готов назад. Закрыть. Заходим. Электроника тормозной системы. Так. Регистратор событий. Удалить. Удаляем ошибку тут. То есть тут в ABS была ошибка. Так, готов назад. Закрыть. Заходим в приборку. Так, регистратор событий. Ошибок нет. Окей, выходим отсюда. Так, сейчас зажигание выключаю. Мне что-то интересно, в ABS ошибка появится или нет. Так. Заводится хреново, троит, блин. Тут, видимо, один цилиндр не работает. Он троит, реально троит. Надо будет разобраться. Если хозяин захочет, буду разобраться. Так. Все, нажали. Заглушили. Опять включаем зажигание. Электроника тормозной системы. Да, в ABS ошибка остается по связи с приборной панелью. Обрыв цепи или замыкание не постоянно. Ну, скажу хозяину, захочет, буду разбираться, копать. Почему, по какой причине это выскакивает, эта ошибка. Захочет тогда и по и по работе двигателя, и по ABS буду дальше копать. Нет, тогда отдам, пусть забирает. Окей, назад. В общем, пластику собрал на место. Вот эту грудину полностью закрыл. В салоне тоже весь пластик тоже собрал на место. Порядок тут. Так. В общем, решил разобраться, почему машина троит. Просто, не дождался хозяина. Чисто по-человечески просто посмотрю, в чем, почему так работает. Я уже посмотрел с помощью мотор-тестера. Проблема в искре. Сейчас покажу вам тоже, в чем именно проблема. Так, сейчас заведу. Ну, троит конкретно. Так, в общем, подключил мотор-тестер и с помощью датчика синхронизации, датчик синхронизации, просто тупо хотел посмотреть на проводах, импульсы есть, или нет, то есть там есть искра или нет тупо. Дальше уже разобраться с формой устройства. Вот там осциллограф у нас включен в режиме пора. Так, ставлю на один цилиндр. Смотрим. Искра проскачивает. Есть.
убираю, ставлю на другой цилиндр. Так, смотрим. Есть импульс. Какой-то импульс есть, слабенький, но есть, присутствует. Дальше. Смотрим. Вот. Теперь сюда смотрим. Есть импульс слабенький тоже, но есть. Ну, так, нет, хороший. Есть. Так. При этом, вот когда датчик синхронизации вещего на провод, здесь должен загораться свет, световой индикатор. То есть тут плохо видно, вот там загорается либо зеленый, либо рядышком красный светодиод. Вот сейчас ставил, он горит, светодиод зеленый. Ставлю на другой цилиндр, есть горит. Ставлю на вот какой это у нас третий цилиндр. Вешу. Он светодиод горит еле-еле, в общем, загорает. Ну, мигает даже, такого не должно быть. Тупо просто переставляю сюда, в другую сторону. Так, есть. Теперь горит красный. Вот он красный, смотрим, горит. Переставляю на другой цилиндр, горит. Переставляю вот на это. Так, что у нас? Пятый. На пятый цилиндр. Смотрим, индикатор не горит. И у нас импульса нету никакого. Окей, убираю вот датчик синхронизации. И начинаю искать искру с помощью датчика. Так. Смотрим. Также вешаю. О, искра есть. А другой цилиндр вешаю. Это у нас какой? Второй. Смотрим, есть. Вешаю на третий. Смотрим. А искры нету. Вообще вот что-то там проскакивает, но это не искра. А вот этот провод идет вот на эту катушку. Вот она. Вот идет вот этот провод. Вот она катушка. Переходим в другую сторону. Так, берем красные датчики. Помним, здесь красный индикатор горел. Значит, здесь меряем красными датчиками. Вешаем сюда. Смотрим. Есть искра. Есть. Дальше. Смотрим. Это у нас был четвертый цилиндр. Здесь есть. Переставляю на шестой цилиндр. Есть искра. Переставляю вещи сюда. А просто вот тупо просто смотрю в наличие искры или нет. Есть искра или нет. Форма мне не интересна пока. Так, все, вещу сюда. А искры нету. Смотрим, куда идет этот провод. Вот он. Вот он идет. Вот на этот же, на эту же катушку. Вот получается у нас катушка вот эта не работает, потому что с него идет на вот второй цилиндр и на пятый цилиндр. Вот искра нету на этих двух цилиндрах. Вот этот катушка пробитая, он не работает вообще. Ну, в общем, вот такая вот тема. Скажу, пусть поменяет. Захочет, пусть принесет, я поменяю. Нет, пусть сам поменяет. С этой проблемой тоже разобрались. Ну, причина была банальная, скажем так. Не тяжелый случай. Нашли мы быстро, 5 минут. Вот преимущество мотор-тестера. Быстренько закинули 5 минут. Посмотрели, есть, нет, все вот. Без мотор-тестера, ребят, я очередной раз убеждаюсь, не вариант работать. Тяжело будет без мотор-тестера начинать работать. Он должен быть в наличии у диагноста. Реально, я вот каждый раз вот
работаю с мотор-тестером и кайфую от него. Просто класс. Все, вот сейчас еще на всякий случай пробник тоже вот поставлю, посмотрю, просто есть, ну, чтобы уже 120%, хоть я и уже уверен, то, что искры там нету реально, вот, на 2 цилиндрах. Сейчас на всякий случай уже и разрядником посмотрю, есть, нет, и все, значит, уже 150% катушку менять. В общем, вот завел, вот пробник, поставил на самую минимальную полсантима. Все, искры нет. Все, катушку менять. В общем, ребят, Audi уехала, привез хозяин бушную катушку с разборки. Мы его поменяли. Все четко заработала машина в 6 цилиндров. Он забрал, уехал. Но неудобно было концовку снимать при хозяине, поэтому вот так вышла концовка видео. По поводу ABS тоже предупредил, сказал то, что вот там ошибка висит такая вот. Но он сказал то, что сейчас он не готов пока машину оставляет, забирает, будет время, заедет, оставит. Машина и так уже 3-й день стояла, на приборку ждали, поэтому, в общем, вот так вот. Всем спасибо за просмотры. Всем удачи!